Здравствуйте! Вы на канале Сам себе спец. Вот этот китайский насос весь прошлый сезон прекрасно отработал в моей системе полива из Еврокуба. Кстати, об этой системе полива и Еврокубе есть отдельное видео на моем канале. Так вот, когда я в этом году его поставил, он не захотел работать. Поэтому я его обратно снял, и сейчас мы с вами посмотрим, в чем дело. Для начала еще раз подадим напряжение. Насос гудит, но не вращается. Такое впечатление, что вал не может провернуться. Ну давайте попробуем провернуть вал. Для того, чтобы не снимать автоматику и не пытаться через выходное отверстие насоса прокрутить лопасти, снимем крышку этого двигателя и покрутим за крыльчатку. Крыльчатка не вращается. Предполагаю, что это может быть из-за ржавчины или в двигателе, или в насосе. Давайте разбирать насос. Оденем крышку двигателя обратно, чтобы не поломать пластмассовую крыльчатку. Зимой насос был в сухом помещении. Вместе с тем его консервацию я не проводил. И, наверное, что-то заржавело. Сейчас посмотрим. Нет такой китайской техники, с которой бы не справился наш человек. Откручиваем 3 болта. Вынимаем их и осторожно, с небольшим усилием, снимаем половинку насоса вместе с блоком автоматики. Покрутим вал. Он теперь уже вертится легко, без заеданий. Это говорит о том, что ржавчина была в насосе. Следы ржавчины присутствуют на лопастях и с наружной стороны, и с внутренней, и на корпусе насоса. Все понятно. Зазоры в корпусе насоса между корпусом и лопастями очень маленькие, там меньше миллиметра. А чугун, из которого сделан корпус, ржавеет. И несмотря на то, что лопасти латунные, но между лопастями и чугунным корпусом получились мостики коррозии. И именно она не давала вращаться валу. Значит, дальше разбирать насос не нужно. Все понятно. Надо вычистить коррозию, и все будет работать. Я советую перед очисткой дать поработать преобразователю ржавчины. Очистку можно производить всеми подручными средствами. Наждачкой, ножиком, деревянной палочкой. Главное не повредить латунные лопасти и не сильно царапать чугунный корпус насоса. Я буду очищать гравером, металлическими щетками различных модификаций. Убираю пыль кисточкой и пылесосом. Вроде почистил, как мог. Еще я советую чугун обработать водостойким лаком или краской, а излишки краски снять тряпочкой. Одеваю обратно снятую до чистки резинку-уплотнитель корпуса насоса. Далее собираем насос, закручивая все 3 болта крепко, но без фанатизма, потому что герметичность создает резиновый уплотнитель. Проверяем, подаем напряжение. Все работает. Можно ставить на Еврокуб. Установил насос в систему полива Еврокуба. Включаем кран. Отличная струя, отличный напор. Кстати, многие интересуются, как после зимы выглядит геоткань, которой я покрыл Еврокуб. Отлично выглядит, как новая. Смотрите сами. Схему подключения насоса и все устройство можно посмотреть на моем канале. Видео называется Еврокуб. Самая простая и удобная схема полива. На этом все.
Всего вам хорошего. До свидания.